Дорогие наши друзья, мы приветствуем всех вас на канале семьи Савченко. В сегодняшнем влоге мы расскажем вам, как мы праздновали День мамы. Мы собрались вместе у костра, детки давали разные пожелания. В конце влога мы объявим победителя конкурса лайков и расскажу вам, какой сюрприз мне приготовили наши любимые детки. Оставайтесь с нами. Каждый год во второе воскресенье мая в Америке празднуют День мамы. Но мы решили отпраздновать этот праздник в субботу вечером, сделать костер, пообщаться всем вместе и покушать. Ну что, сынок, пришло время, давай, зажигай. Светильники. The wind is that way. Окей. Ну, не костер, не костер. Вначале светильники зажги. Костер потом. So the tribal ceremony. I got it. Where's the stick for me? Whoa, that's Look at that. Ребята, а что мы собрались здесь все сейчас? Аленочка, Mother's Day, потому что мамин день мы будем праздновать. праздновать. Викочка, как настроение? Хорошо. Маргариточка. Хорошо. Очень хорошо. Очень хорошо. Сынок, Приятно, красотища. приятное красотища. Мамочка. О, я не могу дождаться, что там будет. Конечно. Дженнифер. Очень хорошо. Хорошо. Нелечка. Очень великно. Очень превеликно. И Очень хорошо. Хорошо. сынок, зажигай костер. Что ты говоришь? Можно magazine? Jenny, ты любишь костер? Да, люблю. Подожди, убери палочку, убери. Благодарим тебя, что мы можем с семьей сейчас вместе, здесь провести время, общаться. И вместе поблагодарить тебя за Лидочку, что она добрая, хорошая мамочка деткам и заботится. И деточки добрые тоже так стараются тебе служить. И благословением является в семье нашей. После молитвы мы собрались все вместе у костра и попели песни. И сейчас я вам поставлю один припев из песни. Ты прекрасен и велик, и другого нет, как ты. И другого нет, как ты, о, ты велик. Ты прекрасен и велик, и другого нет, как ты. И другого Я люблю маму, и она, потому что она за нас заботится, и она нас любит, и мы ее любим, и она так столько много вещей делает для нас и заботится о нас. Заботиться о нас. Хорошо, спасибо. Спасибо. Кэтенька хочет вторая. Что я люблю about маму, потому что она красивая. Если мы have worries и stuff. Если мы переживаем, она о нас заботится. И я пожелаю, что God bless her. Чтобы Господь ее благословил, да? Спасибо, Катенька. Кто у нас следующий? Ангелина. Ангелиночка. Я люблю маму, потому что она очень добрая, и она заботливая. Заботливая. Да. И я люблю, когда она со мной идет на дейт. Когда с тобой идет на свидание, да? Вдвоем куда-нибудь покушать, да? Да. Хорошо. Спасибо. Я люблю маму, потому что она patient. Терпеливая. И
И она красивая. Она красивая. Yes. Like about her, она есть strong faith. Хорошую имеет веру, да? Добрую веру. У тебя подарок для мамы есть? Да. Ну, если есть подарок, дари, конечно. Ну, сейчас. Хорошо, мамочке подарок. I love you so much. Дорогая мама, с днем мамы. I love you. Спасибо, что ты заботишься обо мне. Я нарисовала этот кувшин для тебя. You can put knives and spoons and forks. Туда можно ставить. А ну покажи, что там сделали. Вау, как красиво. Написано, Баночки такие, ставить да? нужно ножи, ложки и вилки. Вау, здорово. О, спасибо. Спасибо, Маргарутка. Это Спасибо. подарок тебе. Ты самая лучшая мама в мире. Спасибо. Я люблю маму, потому что она всегда нас любит. Она всегда selfless, она всегда нас переживает первое, чем о себе. Чтобы у нее все было хорошо, и мы всегда ее будем любить. Ой, такие красивые цветы. Спасибо, Викочка. Я забыла Маргариту поцеловать. Да, конечно, надо поцеловаться, обняться. Спасибо за цветочки, Викочка. Можно уже открывать? Такая открытка. Спасибо, мама. И Викочке подарок еще. Подарок покажи. Вау. Вика хочет, чтобы я кушала шоколадки. Еще что-то тут есть. Та-да-да-да. О, часы, ничего себе. Спасибо, Викочка. Oh, I picked those up for you. Спасибо. Очки, да? О, привет, привет. Красиво, красиво. Я люблю маму, потому что, что мне нравится про маму, это что она называется role model, что она делает хороший пример для нас. И что как она всех любит, и patient, и все это мы хотим быть как она. Пример для подражания, да? Да. Спасибо. Здорово. Замечательно. Хорошо, кто еще у нас не был? Джанелочка? Я и Джан. А вы вдвоем прямо? Ну давай, вдвоем. Вначале скажите, что вы, мамочки, добрые слова. Окей. Мы любим маму, потому что она смайл, Улыбается. и она красивая. Красивая, конечно. Она Еще make food for us. делает покушать вам. Cares for us. И целует вас. Забудь. Care. Cares and no kiss. Окей. Заботится. И целует сразу заодно. Да. Да, конечно. И она очень хорошая, красивая. Очень хороший кайф. Спасибо. Спасибо. Ну, подарок дарите. Well, it's pretty light. Вау, как красиво. О, какая красивая палочка. О, а кто палочку подарил? Дженнифер? Happy Mother's Day. Тут написано. Вау. Угу, две младшеньких. Ой, Ага, что ж там за подарок-то у нас такой? написано Happy Mother's Day. Это цветок от Дженнифер. Вау, Дженнифер. О, конечно. О, окей. И еще Это мой. Happy Mother's Day от Janelle. Тоже цветочек. Спасибо. Ой, Спасибо. какая красота. Еще там есть бумажка красная. For me. Love you forever. О, люблю тебя навсегда. So much. Happy Mother's Day. Love you, Janelle. Спасибо, Janelle. Конечно. Спасибо. Прежде чем я покажу, какой сюрприз мне приготовили детки, мы объявим победителя конкурса лайков, которым стала Happy Family Life. Их лайк был под номером 310. Мы вас поздравляем и ждем ваш адрес на нашу электронную почту, и мы вам вышлем открытку, фотографию, несколько наклеек нашей семьи.
Большое всем спасибо за ваши лайки, за ваши добрые комментарии и за то, что вы с нами. А сейчас мы продолжим наш влог. Okay. Аленочка, твоя очередь. Я люблю маму, потому что она очень selfless. То есть отдает себя для других. И мне кажется, что она хорошая friend, не только для нас, Хороший друг. те тетеньки, которые она с русского канала, всегда с ними разговаривает и их поддерживает, когда у них что-то происходит. Она очень good friend для них. И я ее очень люблю. И мы подарок, который мы сделали, мы себе записали песню. И ты должна сейчас посмотреть. Аленочка, ты организовала эту песню, да? Да. Записали? Может быть, вы помните, пару влогов назад я говорила, что детки попросили, чтобы я уехала из дома. И вот пока меня не было, они записали для меня песню. Можно эту песню послушать на нашем английском канале, но скоро мы ее выставим также здесь. You don't even know I'm there and I hear, baby, you don't wanna catch a cold. As you're kneeling down and zipping up my coat, you're always looking out for me, but your kiss upon my chin. And I just smile, 'cause anyone can see it's true. I'm becoming me because of you. Mom, she's always thinking of others first, and I can truly say that she is one of my friends. I love Mom because she makes good food. I love Mom because she helps us. Mom, we love you! Happy Mother's Day! Конечно, для меня это был очень приятный сюрприз. Я расплакалась, конечно, я такого не ожидала. Благодарю Господа каждый день за моего любящего мужа, за наших деток, таких добрых, замечательных. И хочу, пользуясь моментом, поздравить всех мамочек с Днем Мамы. Пусть Господь вас благословит, укрепит, даст мудрости в каждом дне и поможет вам во всем. У нас закончилась первая часть, мы поздравили нашу дорогую Лидочку, мамочку. И сейчас будем уже общаться, сосиски жарить, кушать и радоваться жизни. Да? Бога благодарить за все. Что у вас там упало? Ну, аккуратненько. Вкусная? А папе лучше сосиски, да? Пока еще да. Дружба маршмеллоу. Alona, what's your О, Дженнифер опять сосиску. Проголодалась, Дженнифер. Большое спасибо всем, кто смотрел это видео. Подписывайтесь на наш канал, приглашайте ваших друзей, оставляйте комментарии, задавайте вопросы и приходите к нам еще. До скорых встреч, до свидания.